Меня зовут Евгения Чернега, я психотерапевт и онлайн-терапевт. Практику веду с 2013 года. Как ты попала в профессию? Это моя вторая профессия. Первая была маркетинг. Последнее мое место работы была японская компания Sony, и я работала по-японски. Быстрее, выше, сильнее, очень много работы, и таким трудоголизмом, мне кажется я пыталась решить какие-то внутренние проблемы внешними достижениями а потом как многих меня настиг кризис 30 лет когда нам 20 мы принимаем какие-то решения о себе о мире и на этой энергии 20-летних фигачем а ближе к 30 так оглядываемся и смотрим на теле рельсы стали этот ли мой поезд и я как-то почувствовала что поезд не мой Уходить из корпорации было очень страшно, и я искала, чем бы я могу, могла заняться. Я закончила школу арт-менеджмента и поступила на психологию, скорее, чтобы поставить галочку, что это была какая-то идея юности, но я попробовала, и не мое. И вот я попробовала и поняла, что это очень мое. Я помимо обучения в университете Шевченко начала учиться на шестилетнем обучающем проекте по экзистенциальной психотерапии, на трехлетнем по когнитивно-поведенческой терапии. И со временем поняла, что это классная профессия, что это может быть не только увлечением, но и профессией. И и у меня начало получаться, когда начала работать с людьми, и сейчас вот уже 9 лет, как я в этой сфере, и меня очень прет. В каком направлении ты работаешь? Расскажи простыми словами. Я работаю в основном в направлении когнитивно-поведенческой терапии, но также я использую другие методы по мере необходимости экзистенциальной психотерапии. С парами работаю в направлении эмоционально-фокусированной терапии. Но мой фокус КПТ, когнитивно-поведенческая, это наиболее исследованный, научно обоснованный метод терапии. По нему сделано больше всего научных исследований, и согласно им это терапия первого выбора при ряде расстройств депрессивных, тревожных и других. Суть этого метода в том, что иногда наш ум играет с нами и представляет реальность не такой, какая она есть на самом деле. И наши представления о себе, о мире, о будущем, о других людях иллюзорны. И мы проверяем эти представления, насколько они соответствуют действительности. И смотрим, как человек действует в ответ на жизненные обстоятельства. В соответствии с этими представлениями делаем разные поведенческие эксперименты а что будет, если я по-другому сделаю. И э, проверяем эти гипотезы. С какими темами ты хорошо работаешь? Э, с темами депрессии когда не хочется жить, сложно встать по утрам, жизнь не имеет смысла, есть недовольство собой. С темами тревоги, когда тревога начинается не только о вещах, которые могут создавать действительную опасность, но и что-то надуманное, да? а что если, а что если это мешает жить. Также я работаю со взрослыми детьми эмоционально незрелых родителей. И здесь сложно сказать, в чем проблематика. Просто у людей не удовлетворены глубинные эмоциональные потребности, им дискомфортно жить. И здесь сложно определить какой-то один запрос. Мы его формируем в течение работы. Еще я люблю тему самоисследования и психологической зрелости. Да, мы все задаем себе вопросы, там, в чем смысл жизни, кто я, как строить отношения с людьми что я хочу, как я хочу строить свою жизнь. Это тоже классная тема. Что для тебя психотерапия? Я считаю, что это самое крутое изобретение 20 века. Лично для меня, моя личная терапия сделала меня свободнее внутри, позволила понять свои внутренние ориентиры, не опираться на внешние, быть в контакте с собой, строить отношения с людьми гораздо лучше, чем я умела раньше. А психотерапия как профессия для меня а, – постоянные открытия, инсайты и способ видеть реальность такой, как она есть на самом деле. Под какой саундтрек я закончила бы фильм о себе? Florence and the